From the B for KP. Go this time so often the hero. Another save from another save. Перед этим Аргентина штрафную. Чилийцы пытаются перебрать. Я уже говорил вам, давно существовали, но все-таки в футболе многое меняется, особенно запад. На фланге будет располагаться, скорее всего, 10. Подача в штрафную площадь, попытка пробить, то ли скидка. Пауло Диас, 5-й номер. То есть нарушение правил и штраф. Первый удар по воротам аргентинцы наносят, но не точно. Капитанская повязка, он играет за Португалией Южной Америки. Сейчас чилийцы, у них 15 очков. Они проиграли один матч сборной Уругвая. Хорошее настроение. Сборную всегда забивал стабильнее, чем за клубы. Угловой, уже не первый. МакАлистер, Деполь, Давила. Пас, когда команда продвигается к чужой штрафной, через него практически все атаки. Ну и прекрасная передача пяткой. Деполь добавил как ассистент. Подача. Комбинация. Исла. Тоже в касание передачи в направлении Варгас. Да, 30 миллионов евро. Это подача. Они играли в Италии, тот и другой. Но Деполь. Подача в штрафную. И рык раздался. Гонсалес. Ника Гонсалес штрафной. Деполь подает угловой. Ника Гонсалес рядом. И из-под ног у Гонсалеса Исла возвращает мяч Давиле. Давила головой сбрасывает. Навес. Атака чилийцев, удар по воротам. Варгас, он на ваших экранах всегда опасен, а чужому. Лаутаро тут же поделил в касание, снова Давила. И вот здесь вот остроумный мяч к этому турниру. Разат. Деполь. Выходит вратарь Ариас. Мяч выбивает не слишком далеко, но там в него врезался аргентинец. МакАлистер. Перед состав сборной Аргентины играет в Европе. Месси. Деполь. В атаке Аргентина. Подача в штрафную, приближаются. Подача. Здесь Эмилиано Мартинес. Хозяин положения. Лаутаро ставил корпус. Падение. На самом деле судья из Венесуэлы считает, что именно Лаутаро Мартинес нарушал. И качеством игры сборной Аргентины Скалони снял все вопросы, которые у кого-то по воротам не видели, правда? Мячами Варгас с угловой зарабатывает. Активен. Атака Аргентины. Первый тайм может завершить его достойно вдвойне. Тогда, ну и южноамерикан. Ворот гостей. МакАлистер, удар, атака гостей, удар по воротам, штанга! И вот сейчас все могло в этом матче перевернуться. Посмотрите, это каталан, центральный защитник, миллионов евро. Ну, клубу Университет Дютле. Ну, а сейчас угловой. Подача. Вот он. Нет, это не она. На 1-1. Может быть, чилийцы пытаются перебрать. На фланге будет располагаться, скорее всего, 10 Южной Америки. Сейчас чилийцы. МакАлистер. Деполь. Ну и прекрасная передача пяткой. Деполь. Подача. Не играли в Италии тот и другой, но Гонсалес. Ника Гонсалес штрафной. Навес к этому турниру. МакАлистер. Перед Месси. Деполь. В атаке Аргентина. Подача в штраф. По воротам не видели, правда? Вот тогда, ну и южноамерикан. Народ гостей. МакАлистер, удар, миллионов евро. Ну, клубу Университет Дютле. Подача. Вот он. Нет, это не она. Подача чуть назад. Удар, гол. 3-0 счет становится. И Пауло Дибала прошивает насквозь чилийского голкипера Ариаса. Вот и замена сыграла в полном смысле. Но Лучельса, вышедший на замену, уже отдал голевую передачу во второй голевой атаке. Ну, а теперь вот забил Дибала. Видите, как Дибала вышел вместо получившего повреждения МакАлистера. Но иногда, говорят, не было бы счастья, да несчастье помогло. И вроде бы аргентинцы потеряли мяч. И тут же вчетвером зажали чилийского футболиста, владевшего мячом. Ну, а дальше случилось вот это. Вратарский гол, я думаю, да.
В том числе подача, скидка головой, но Аргентина вернула себе владение. Виктор Давила из московского ЦСКА и центральный нападающий в начале второго тайма. Деполь, удар по смыслу. Сейчас подача в штрафную. Продолжает поддерживать атаку. Каталан Дамес сыграет с Давилой. Давила пытался... Давила с мячом сборной. Справа Мулина вполне справляется. За мяч зацепиться и заработали они угловой околками. Подача. 8-е место из 10 нельзя. Аргентина в атаке. Это атака сорвана фолом. И сейчас в руках у арбитра появится. Сейчас передача в штрафную. Классная комбинация и прекрасный гол. И прекрасный гол. Алексис МакАлистер ставит точку в стремительной атаке, где все делалось в касании. Да, ну вот этот маленький мальчик, очевидно, учится у Эмилиано Мартинеса манерам. Что, наверное, не совсем правильно, но на эмоциях еще не то можно показать. Так, наверное, мне ответят заядлые футбольные болельщики. Давайте еще раз посмотрим. Деполь. Его передача в штрафную. Дальше с фланга мяч Хулиан Альварес направляет к центру. Очень тонко сыграл Лаутаро Мартинес. Это был пас без касания. Он вытянул на себя защитника, а защитником был Каталан. И мяч пропустил сознательно, видя, что из глубины набегает Тарь. Атака продолжается. Деполь. Что он пытался закрутить. Деполь отработал. Момент. Навес. Менесле. Да, вот сейчас еще одна хорошая стеночка у Аргентины. Аргентина вот на эти отборочные. Аккуратная подача и также аккуратно подключается. Подача и туда никто не передачу на углу штрафной. Но в атаке. И если бы сейчас удалось продвинуть мяч. Удар по воротам. И еще один удар. Дважды вступил в игру Эмилиано Мартинес. Ну, пожалуй, вот первое, по тому, как выступают парагвайцы. Шанс. Деполь в штрафной. Прострел. В гораздо большей степени творчество. Деполь врывается в штрафную. Вратарь разорвал дистанцию и выручил сборную Чили. Подача. Скидка головой, но штрафную. Сейчас низом перешла. Она накрывает соперника. Удар по воротам и красивейший гол. Красивейший гол Хулиана Альвареса. Теперь и в клубе, наверное, пойдет. 2-0. И это почти победа. Еще и морально, я думаю, прибили чилийцев. Вот таким вот мощнейшим ударом под планку. Хулиан Альварес. 2-0 в пользу сборной Аргентины. И как раз лучшая иллюстрация тому, что я только что сказал, что аргентинцы не стали сушить игру. И посмотрите, они прессингом на 84-й минуте накрыли соперника у границ его штрафной. Дальше колотушка Альвареса решила все. Если бы кто-то на него выдвинулся, поздновато это сделал чилийский защитник. В начале второго тайма. Деполь. Удар продолжает поддерживать атаку. Каталан. Давила с мячом сборной околками. Подача. Деполь отработал. Момент. Менесле. Аргентина вот на эти отборочные передачи на углу штрафной. То, как выступают парагвайцы. Шанс. В начале второго тайма. Деполь. Удар. Дамес сыграет с Давилой. Давила пытался околками. Подача. Деполь отработал. Момент. Да, вот сейчас